Всем добрый день, друзья мои. Я обещала, нет, лучше без света сниму. Я обещала девочкам давно снять про камни. Меня просили, вот Яна недавно опять попросила, поэтому я все-таки решила вам показать некоторые камни. То, что я вам сейчас скажу, мало где вы прочтете. Почему? Потому что есть общепринятые, обозначения камней, и много такой информации везде, однообразных, похожих друг на друга. А я вам сейчас буду говорить именно значению в магии этих камней. Почему я выбрала вот такого типа камней? То есть это повседневные камни. Это камни, которые носят многие люди, не только колдуны. Рассказывать о Марионе я не стану сейчас, потому что про Марион отдельно я говорила. И Марион, конечно, не каждому человеку нужно носить. Кроме того, турмалин тоже не каждому человеку можно носить. А вот камни, которые перед вами, носить можно каждому человеку. Правда, некоторые из них очень редкие, и мало где можно их приобрести и купить. Но в любом случае, я, наверное, сейчас сяду, чтобы поближе снимать, чтобы было удобно с вами общаться. Так, итак, начнем. Значит, какой камень обсудим первым? Давайте александрит. Александрит называют вдовьим камнем или камнем одиночества. На самом деле у этого камня есть определенные такие чары оставлять женщину одной. И, как правило, к александриту тянутся независимые женщины, которые любят быть иногда одни, некоторое время посвящают себе и не против находиться в одиночестве. Но александрит рекомендуется носить вместе с сережками или с чем-то еще, или если несколько александритов на браслете можно носить. А так считается, что один александрит носить нехорошо. На самом деле не совсем это соответствует правде. Александрит в древние времена как раз-таки называли камнем женского магнетизма. По-другому еще на Востоке ее называли чаровница. И александриты присутствовали на коронах царских особ. Я бы не сказала, что они были одинокие, несчастные женщины. Они были женщины власти. Александрит, скорее всего, больше подходит как камень власти, камень силы, самостоятельности. И поэтому женщина, которая стремится к семейному счастью, уюту, в общем, боится быть самостоятельной, боится быть самодостаточной, лучше, конечно, александрит не носить, потому что этот камень со временем будет перестраивать окружение, вот так, как ей нравится. То есть ему нравится камню. Так, следующий момент. Горный хрусталь. Горный хрусталь считается окаменелостью духов сфер, духов чистых сфер, как говорили в древние времена, то есть, скажем так, ангелообразных духов. Горный хрусталь лечит кожу. Горный хрусталь может треснуть на человеке, если на нем очень много негатива, он впирает в себя этот негатив. Горный хрусталь может отражать с глаз. Если вы заметили, многие знаменитые люди, например, одевают одежду с камнями, именно с вот такими светлыми камнями. Даже костюм, значит, на выход на сцену у них вот с этими камнями блестящими, но почему-то белыми, не разноцветными. Потому что горный хрусталь – отражатель с глаза. Насколько это может помочь человеку, это зависит от индивидуальности человека. Я бы не могла сказать, что вот каждый человек, который возьмет горный хрусталь, прям ему это все сразу поможет. Вы знаете, я, наверное, немножко сейчас закрою окно. Тут сильный свет не дает видеть всю прелесть камней. Да, давайте так. Далее пойдемте. Сапфир. Так, где-то у нас красавищно. Вот. Сапфир. Сапфир можно обработать по-разному, естественно. Разные дать ему как сказать,
гранировать по-разному можно сапфир. Здесь он вот круглого типа, афганский сапфир. Это кольцо называется «Глаз дракона». Мне очень нравится, я сразу его заприметила. Это мне подарок. Многие из этих камней мне подарок из разных стран. Это в Москве приобретенные. Так, сапфир лечит глаза. Если несколько минут в день посмотреть, ну, как бы вглядываться в камень, внутри увидите определенные процессы. Как что-то такое, знаете, как на Луну смотрите некоторое время, потом появляется что-то такое, какие-то там сцены появляются, глаза появляются на Луне, если вы заметили, да? Вот сапфир что-то в этом роде. Сапфир еще называли драконий глаз. Может, поэтому человек, ну, ювелир, который грамотен в этих вопросах, вот именно создал сапфировый глаз, глаз дракона. Сапфир оберегает от сглаза. Сапфировые там серьги носили молодые женщины, чтобы их взглядом не попортили. Сапфировые украшения, броши носили дети для того, чтобы их не сглазили и прочее. Сапфир тоже относится к магическим камням. Цитрин. Цитрин вообще в древние времена был редким камнем, и только богатые люди могли позволить себе найти цитрин. Сейчас, естественно, он более доступен. Но я бы не сказала, что очень часто. Редкий камень, цитрин. Цитрин олицетворяет женскую силу. В основном на украшениях для женщин цитрин находится, потому что с мужчинами он не взаимодействует. Цитрин может лопнуть пополам, если сильный мужчина будет носить цитрин. К мужской энергии цитрин никакого отношения не имеет, не подходит мужчинам. Цитрин лечит, то есть успокаивает, приводит в норму вот, психическое состояние. Цитрин может помочь нормализовать давление. У цитрина есть такие способности. Цитрин может притягивать, но притягивает иногда и не очень нужных людей. То есть он обладает определенным магнетизмом, но может притянуть не того человека, который вам нужен. То есть приставал. Вот у цитрина есть такая особенность. Ну, не отвести глаз, когда летом идешь вот с таким камнем, обязательно будут на тебя смотреть. Но это можно как бы отнести к простому вниманию, а можно отнести к тому, что цитрин притягивает взгляды. Следующий момент. Скользко рассказываю, чтобы успеть, потому что тут не все расскажешь. Марганит. Еще один редкий камень – марганит. Считается, что марганит – проводник между человеком и духами. То есть человек, который носит марганит и ходит по ночам, может спокойно ходить, зная, что он под покровительством духов. У марганита есть определенные стражники. И марганит окружает человека силой, могуществом, окружает человека нужными связями, нужными людьми. Я говорю свойства камней относительно. Почему? Потому что не каждому человеку можно применить. Но мы больше берем как бы в процентном соотношении, да, больше людей, как отзывались о марганите, скажем, много веков. Если основное количество мнений собирается, то мы, естественно, это приписываем камню. То есть мы говорим, раз уж столько там поколений говорят, что марганит вот это приносит, вот и то, и это привлекает, значит, именно такое свойство есть у этого камня. Поэтому учтите, что это применяется не каждому человеку. Может быть, из 100 человек 80 человек будут под защитой марганита, а один нет. Пожалуйста, поближе можете рассмотреть. Это марганит. Кристаллы. Вообще мы, ведьмы, любим кристаллы, потому что, еще раз говорю, в них окаменелые духи. Окаменелый мед – это янтарь. Он напоминает мед. Я в детстве хотела его съесть все время. У мамы было большое янтарное кольцо, и я все время хотела его съесть. Когда мы учились с одной девочкой, точнее, снимали комнату в студенческие годы, она у меня украла вот это мамино кольцо с огромным янтарем. Я очень переживала, потому что я любила это кольцо. Скотство, конечно. Вообще не зря, знаете, на Востоке отрезают руки ворам. Это правильно. Это настолько омерзительно, когда твое забирает человек в наглую, как скотина, да, ведет себя спокойно. Вот. И она сделала вид, что со мной, значит, ищет и прочее, прочее. Ну, в общем, я подозревала, но не могла сказать. Я стеснялась ей говорить, что я
знаю, что это она взяла. Так я ее и оставила. Через некоторое время она очень сильно пострадала. У нее что-то случилось с позвонком. Говорят, что сейчас тяжело ходит. Так что да, если это мое было кольцо, значит, оно должно было остаться у меня. Ну да ладно, плевать на нее. Итак, янтарь. Янтарь имеет способность притянуть деньги. Если у вас есть янтарь, ну вот знаете, делают янтарные чеканки, янтарные, скажем, картинки из янтаря какие-то. Янтарь это не самый дорогой камень, и он чаще всего встречается. Но янтарь обладает силой океана, поскольку его находят под водой, в основном янтарь. Янтарь там каменеет веками, вбирает в себя всю силу земли, воды. Если вы помните, вот во время археологических или там, ой, вот она у меня убегает от меня, или там раскопок, скажем, древних поселений и прочее, часто встречали, да, в янтаре окаменелые там бабочки, окаменелые животные и прочее. Янтарь сохраняет энергию, силу и, естественно, внешний вид. Вот. Янтарь обладает энергией. Но янтарь носить долго очень тяжело, потому что он какое-то влияние на психику оказывает, потому что насыщена настолько энергией вот воды, земли, да что ж ты убегаешь. Что янтарь я не рекомендую особо носить. Янтарь можно носить после 40-45. В раннем возрасте не очень хорошо. Так, оникс. Ну, это черный мрамор. Черный мрамор – это носитель энергии Земли, дает такое, как вам сказать, уверенность, гранитную уверенность, дает веру в себя, дает спокойствие, где-то дерзость, даже наглость. Когда, если вы видели, да, импозантная женщина, которая носит вот такие большие камни, черные, оникс в основном это, они ведут себя очень спокойно, вальяжно и так далее. Оникс передает спокойствие. Но если его носить постоянно, конечно, за один раз нет. Но если у вас есть очень такие серьезные дела, и вам нужно определиться, в чем идти, наденьте оникс. Он вам даст каменное спокойствие, как сфинкс. Раухтопаз или дымчатый кварц. К топазам никакого отношения не имеет, но поскольку тяжело было произносить раух-топаз, так и назвали топаз, топаз и осталось. Дымчатый кварц. Дымчатый кварц – это проводник ночной. Дымчатый кварц не рекомендуется носить людям, у которых, скажем так, неуверенность в себе. Вот еще дымчатый кварц, просто огранка другого типа. Вот, пожалуйста. Носить этот камень людям, неуверенным в себе, потому что дымчатый кварц резко открывает определенную завесу и начинает в вашу жизнь приходить люди. Если вы к этому не готовы, то не стоит, потому что топаз сразу привлекает людей, и оттуда вы должны выбрать того, кто вам нужен. Для работы, для партнерства, для любви, как угодно называйте, там разницы никакой. Камни, которые я заговаривала когда-то, ну, например, в основном обсидиан, и отдавала. Знаете, сколько раз трескались эти камни у людей через некоторое время, вбирая в себя весь негатив? Какие открывались завесы, какие открывались сплетни, какие там мордобои начинались вокруг этого человека. Потому что заговоренные камни специально на это, они раскрывают завесу. Камни вообще раскрывают завесу. Если вы начинаете один камень постоянно носить, этот камень будет влиять на вашу судьбу непременно, если, конечно, он настоящий. Так, сейчас посмотрим, какой еще можно. Да, танзанит. Танзанит считается вообще мужским камнем или для женщин с мужским характером. Поэтому танзанит носить очень женственным, красивым таким женщинам, которые больше свое внимание обращают на свою красоту, чем на умственные какие-то развития, да, не рекомендуется. Потому что танзанит – это для женщин с мужским, с волевым характером. Простым женщинам она принесет просто много проблем. Много проблем в том плане, что требует танзанит усиление воли, силы. Если у тебя этой воли, силы нету, то, естественно, понятное дело, что неоткуда брать, да, значит, ты просто растеряешься, просто не поймешь, что происходит, просто будешь
в тихом ужасе. Поэтому танзанит – это камень мужества. Танзанит носили древние воины как оберег. Танзанит оберегает. Танзанит помогает во время войн обойтись меньшей кровью. То есть получить какие-то увечья, но остаться в живых и так далее. Как можно сильнее оберегает тело человека. Черный гранат или султанат. Еще этот камень называется. Султан, султанат. С недавних времен начали делать кольца, назвали султан Сулейман. Вот, кольцо Сулейман. Это мне подарили, это мне из Персии, я уже говорила об этом. Это черный гранат. Черный гранат, он очень редкий. Вот, с затемненными, значит, серебром, золотыми, там, в общем, тут всяко перемешано, уж не сразу не поймешь, сколько всего чего, но очень красиво, естественно, смотрится, понятно, величаво. Султанат – это камень власти. Султанат очень редкий камень, редко кто находит, редко кто готов носить. И если носите, то учтите, что вокруг вас будут концентрироваться сильные люди. Я всегда говорю, если ты хочешь свойства камней применить на себе, но вот человек увидел, ой, как хорошо этот камень там приносит какие-то удачи, финансовое благополучие, давай я куплю и буду носить, и все будет хорошо. Дорогие друзья, если вы не готовы к сильным людям, к сильным связям, к сильному партнерству, то зачем вам открывать завесу? Зачем вам привлекать тех людей, которые сильны духом? Если вы не соответствуете этим людям, они просто вас разочаруются и уйдут. Поэтому подумайте много раз, когда вы свойства камней изучая, сразу бежите их покупать. Вам это свойство положено носить, и сможете ли вы осилить? Потому что это сила определенная, которая откроет завесу и придет в вашу жизнь. Согласны? Так. Дальше пошли. Сапфир. Сапфир может быть немножко зеленоватого цвета, может прям голубой, вот такого типа сапфир. Ну, сапфир – камень власти, камень султанов, императоров. Сапфир когда-то был очень большой редкостью, сейчас не так часто можно настоящий сапфир встретить. Сапфир привлекает деньги, коротко и ясно. Сапфир привлекает деньги. Если очень долго носить сапфир, то у вас постоянно будет хватать денег в кошельке. Еще раз говорю, это больше для бизнесменов подходит, для людей, которые занимаются бизнесом, что-то делают и так далее. Сапфир – денежный камень. То, что вы прочитаете в интернете, оно, конечно, подходит, но я вам говорю те свойства, которые испокон веков говорили и изучали люди, которые занимались колдовством, алхимией и прочее. Гранат. Гранат – кровь земли, этот камень называется. Змеи, которые охраняют сокровища, и посередине еще один крупный гранат. Кровь земли, проводник, проводник в мир духов. Гранат не рекомендую носить простым людям, ну, не очень рекомендую. Гранат можно носить людям, которые имеют дело с множеством людей, которые ведут бизнес, у которых есть корпорации, у которых есть партнеры, у которых есть очень большие связи и дела. Вот гранат им в этом вопросе поможет. А так, вот надо было поближе, значит, их показывать. А так, гранат, конечно, носить простым людям не рекомендую. Вот еще так вот, наверное, сделать. Угу. Проводник между вами и духами. Человек, который любит носить гранат, очень часто его мысли сбываются, потому что гранат – это как умный камень, который слышит и передает. Так, янтарь мы сказали. Значит, изумруд. Угу. Пожалуйста. Кольцо называется Хюррем. Я думаю, что намек вы поняли, да? Правда, он не такой крупный, есть покрупнее. Это вот маленький Хюррем. Ну, что ж такое? Уже с головой все вылетело. Изумруд, да. Изумруд – это сказочный камень. Изумруд – это вообще символ красоты, символ необычности. В древние времена изумруд разрешалось носить только
людям голубых кровей. Простолюдинам изумруд был запрещен. Изумрудом украшали обувь, значит, императоров римских, византийских. Изумруд украшал корону. Изумруд был главным камнем и находился в центре короны. Изумруд – это оберег. Изумруд – оберег рода. Изумруд – оберег семьи, детей. Изумруд – это камень духов, камень богов и прочее, и прочее. Поэтому символом любви может являться изумруд, символом верности может являться изумруд. Изумруд держит семью, помогает и дает уверенность в завтрашнем дне тем, что все время собирает вокруг семью, твою семью. Это оберег на семью. Каждому человеку рекомендую хотя бы что-то одно из изумруда иметь у себя в коллекции. Итак, перешли к моим любимым камням. Самое хорошее, наверное, оставляю напоследок. Конечно, кому как, на вкус и цвет товарищей нет. Просто то, что я люблю топаз носить больше всего, конечно, я поэтому оставила топаз напоследок. Афганский топаз, он светлее, он очень светлый. Кронирован по-другому. Вот. Индийский топаз. И это в том числе. Так, и африканский топаз. Это более чистый топаз. Он как слеза. Ой, извиняюсь. Такой же топаз у меня там лежит. Это не топаз, это аквамарин. Да-да-да. Все. У меня просто такого типа топаз есть чистый. Я перепутала сейчас. Да, это аквамарин. Аквамарин – это камень воды, стихия воды. Считается, что в аквамарине окаменели духи воды. И поэтому... Если человек близок к стихии воды, то может спокойно носить аквамарин, либо топаз. Вот эти камни, они очень чем-то схожи по структуре. И эти камни даются зрелому человеку. Не каждый человек может носить топаз или аквамарин. Не каждому они подходят, не каждого любят. Нужно очень многое пройти, чтобы потом приобрести аквамарин либо топаз. То есть это не специально, что вот нужно пройти, потом идти и приобрести. Нет, ну тянет тебя к ним после того, как ты очень многое прошла в жизни. Водная стихия, люди, у которых щедрая душа, люди, у которых есть понятие честь, совесть, люди, которые уважают чужое и свое не отдают и прочее. Вот это все вам удержать, усилить и сделать бесконечным, как сама вода, поможет аквамарин. Индийский топаз, афганский топаз, другой топаз я, к сожалению, африканский, да, сейчас не вытащила, ну, не буду сейчас искать, ничего страшного. Топаз тоже камень власти имущих. Топаз камень зрелости. Там топаз дает душевное равновесие, гармонию, рассуждение, осмысливание себя в этом мире, оздоровление своего вот этого духовного состояния, лечит головные боли. Если долго носить топаз, но в течение дня, то постоянные головные боли исчезают. Он каким-то образом воздействует на кровь человека, на его энергетическую зону. Топаз точно так же окаменелые духи, как считалось. Вообще любой кристалл – это окаменелые духи. Это окаменелость, это камень, который создается вследствие окаменелости воздуха, лучей солнца. И, естественно, в воздухе находится кто? Духи. Астрал, да? Окаменелый астрал. То есть топаз считается носителем энергии духов. Поэтому вот к кристаллообразным камням или кристаллам относитесь серьезно, немножко с опаской. Не каждому человеку они подходят. И топаз постарайтесь носить после 30 лет, не раньше. Потому что топаз – это очень серьезный камень. Он приводит человека к размышлению, иногда к одиночеству, к полезному одиночеству. Одиночество – это не страшное дело, когда прям люди, знаешь, услышали слово «одиночество» и падают в обморок. Одиночество иногда очень полезно, чтобы самопознать себя, чтобы покопаться в своей душе и понять, что ты хочешь в этом мире. Ну, насколько возможно, скользь или не очень подробно, но в любом случае относительно так, информацию я вам об этих камнях уже
подарила, скажем так. Если будут вопросы, спрашивайте. Я считаю, что я должна говорить о тех камнях, которые люди носят. О камнях, которые носят ведьмы, ну, говорить нечего, потому что вам оно не нужно. Хотя я даже про эти камни рассказывала как-то. Были у меня и ритуалы, и заодно, естественно, я рассказывала свойства камней. Всем удачи!